Отработал на одной работе, бежишь на вторую, потом на третью, и домой еле волочишь ноги. Поспал, отдохнул и бежишь опять на работу. А денег как не хватало, так и не хватает. Друзья мои, меняйте вашу жизнь сегодня, чтобы завтра она была такой, как вы мечтаете. Тем более, что есть такая возможность в интернете. Получать выплаты в стопроцентном объеме себе в кошелек. Как? Легко и просто. Имей телефон с подключенным интернетом. Выполняй простые действия в телефоне. Об этом я подробно расскажу у себя в Телеграм. Если у вас есть 15 минут свободного времени, уделите, напишите в Телеграм, я вам все подробно расскажу, и вы все увидите своими глазами. Проверьте и решите, нужно вам это или нет. Но это возможность для каждого простого обычного человека, такого как я, как вы.